Здравствуйте, дорогие друзья, вы на канале Двойная Порция. И сегодня мы с вами продолжим тестирование белорусской бытовой химии и чистящих средств Сенелит. Кислородный гель, который мы тестировали в предыдущем видео, и он показал замечательные результаты на нашей каменной мойке. Сегодня мы дадим ему шанс и попробуем его на смесителе, который установлен на нашей кухне. Погнали! Вот в таком состоянии наш смеситель, посмотрите. Весь в налете, в ржавчине. Вот здесь вот какой-то желтый, прям грязный налет. Сейчас мы попробуем действовать не по инструкции. Здесь написано, что необходимо развести его в 1 литре воды 15-20 мл средства. Я этого делать не хочу. Я хочу сразу попробовать сделать вот так. Потому что я уже пробовал капнуть пару капель на смеситель. И ничего с ним не произошло. Подписчики писали, что в предыдущих тестах они покупали средства Adrilan и испортили кухонные краны и смесители в ваннах. Так что мы изначально все проверили. Вот льется средство, смотрите, голубое. Вот оно. Не обманываем. Все. И вот так вот начищаем. И давайте посмотрим, какой эффект будет от этого средства. Еще добавим вот так вот, да, и будем чистить сам смеситель. Смеситель мы покупали в Leroy Merlin еще до санкционного периода. Стоил он каких-то безумных, по-моему, 8 тысяч рублей, если не больше. Он двойной, то есть здесь идет чистая проточная вода, которую можно пить, а здесь холодная и горячая. Обязательно сначала нанесите средство куда-то, где не будет его видно, а потом уже поливайте так, как мы. По идее, все смесители обработаны антикоррозионным составом, да? То есть они от кислот, от щелочей должны быть защищены. И давайте смывать. Сегодня получится коротенькое видео, даже монтировать его, скорее всего, не буду. В описании под видео я прикреплю ссылку на плейлист, где мы уже протестировали более 20 видов средств против нагара и жира. Также мы проверили, чем отбелить полотенце, очистить чайники и пробить утюги. Подписывайся на канал, ставь лайки и пиши комментарии. Ты нам этим очень поможешь. И уже сейчас понятно, что смеситель просто белоснежной чистоты, блестит как алмаз, как говорится. Средство также имеет антибактериальный эффект. Соответственно, все микробы и бактерии у нас с вами погибнут. А это на кухонной мойке очень немаловажный фактор. Все, посмотрите, никаких разводов. Идеальная чистота. Посмотрите. Кстати, хочу сегодня проверить еще один лайфхак, который многие писали в интернете и в комментариях к нашим видео, что если натереть кран маслом Johnson's Baby, то будет какой-то нереальный эффект. Все, кран полностью чистый, никаких разводов нету. Посмотрите, блестит как алмаз. Сейчас я его дочищу, вот прям вот так вот. Средство идеально очищает, никаких последствий не несет. Ну вот такое вот у нас масло, всеми известное. Марку показывать не будем, но обычное детское масло. Все. Вот так вот. Я не знаю, сколько нужно, мы капнули 1 капельку. Все, и наносим на смеситель. Блеск присутствует, но, соответственно, эффект жирности тоже присутствует. Не знаю, хорошо это или плохо, но в будущем я вам расскажу в следующих видео, понравился нам этот лайфхак или нет. Чисто, чинно и благородно. Посмотрите, как красиво. Так, с этой стороны еще чуть-чуть протру. Идеально. Идеально. И в заключение видео хочу сказать, что Сенелит мы не зря купили и не зря вам порекомендовали.
Средства огонь, белорусы молодцы. Подписывайся на канал, ставь лайки, пиши комментарии. Увидимся в следующих видео, где мы протестируем еще что-то интересное, что сэкономит твой бюджет.